Всем здравствуйте, меня зовут Ирина. Я практикующий таролог. Приглашаю на общий таро-расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Сейчас посмотрим, что стучит. Что стучит. Что гремит. Что на пороге стоит. Угу. Так, ну давайте посмотрим. Что стучит? Перемены по судьбе. Колесо фортуны здесь у нас выпало. Какие-то судьбоносные перемены у вас стучатся к вам в дверь. И причем это будут какие-то неожиданные перемены, по тузу мечей очень резкие, но судьбоносные. Так, давайте, наверное, мы с вами уточним, в какой сфере ждать вот этих судьбоносных резких перемен. В какой сфере ждать этих судьбоносных резких перемен. Просто по тузу мечей, то есть тут и колесо фортуны, и туз мечей говорят о том, что перемены будут судьбоносные и неожиданные. И вот что-то очень резко произойдет. Так, в какой сфере? Угу. Вот что-то прям новое. Книга выпала. Вот прям какой-то новый этап в вашей жизни. И вот действительно книга закрытая подтверждает тот факт, что это что-то неизвестное, очень неизвестное. Еще и письмо. Так, получите известие. Угу. Но здесь сразу говорю, разрешится какая-то очень сложная запутанная ситуация по Луне. То есть из чего-то вы выберетесь, скорее всего, из какого-то кризиса. И вот по сочетанию карт книга и письмо, скорее всего, это все-таки какие-то государственные дела. То есть у кого-то сейчас идут суды, у кого-то, может быть, какие-то тяжбы идут с органами власти, да. И по Луне, вот вы еще не знаете, как вы выберетесь, да, к тому же здесь у меня пятерочка мечевая говорит о том, что это кризисная ситуация. И вот эти три карты говорят, что будет выход из кризисной ситуации, но именно благодаря каким-то бумагам, благодаря чему-то и какому-то известию здесь. Ну-ка еще. Угу. Угу. Возможно, вам поможет кто-то. Вам поможет кто-то из ваших друзей или родственников, либо же человек, который всю дорогу с вами шел, проходил, так скажем, эту ситуацию. Что-то уходит вот по тузу мечей, отсекается какая-то змея из вашей жизни. Угу. И опять еще одна карта, которая говорит о том, что будут известия. Вот именно известия, которые все перевернут. Угу. Ну и вы выберете свою стабильность здесь. Угу. Финансовую стабильность. У кого тяжбы, суды были по поводу каких-то денег, вы добьетесь именно успеха в финансовых вопросах. Так, в целом ситуация разрешится благополучно. Так, что гремит? Давайте смотреть. Так, вот здесь опять же деньги. Кому-то деньги будете раздавать. То есть либо платить за какие-то услуги, но это все приведет вас к победе и к финансовой независимости. Давайте здесь уточним, в связи с чем. Ну, тут больше, конечно, идут рабочие вопросы, но эти два события, скорее всего, взаимосвязаны. То есть здесь вы решаете какую-то проблему для себя, которая вас ограничивала в чем-то. Денежки придется заплатить, но благодаря этому вы выходите в финансовое изобилие. Так. Ага, вот опять аисты у нас здесь. Вот что-то, да, вот что-то, какая-то ситуация уходит из вашей жизни навсегда. Вот какие-то люди, скорее всего, которые вас преследовали. Может быть, это там, я не знаю, судебные приставы, еще кто-то. Кто-то, кто мешал вам жить. Эта ситуация завершается, и вы по карте якорь приходите в свою стабильность. Да, звезды и солнце. То есть вы очень долго шли к этому, вы очень долго этого ждали, и вот наконец-то наступает такой светлый судьбоносный период. Вот эти два события 100% связаны. Так, давайте. Так, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. И опять же, да, опять же, карты ухода от какой-то сложной ситуации, болезненная ситуация была. Та, от которой вы вот просто, можно сказать, уходите в никуда, лишь бы вот все оставить позади. Опасаетесь, что не сможете как бы с чем-то здесь справиться, и опять Луна ложится, да. То есть на пороге у вас стоит прояснение все-таки
вот этой сложной ситуации, которая проигралась вот здесь. Я не могу утверждать, что это за ситуация, у каждого она будет своя, но ситуация была настолько запутанная, что вы вообще не видели просвета в будущем, да. Давайте здесь уточним. Так, давайте уточним. На пороге стоит у нас прояснение какой-то сложной ситуации, от которой вы уходите. Да, прям по косе отсекаете. Девчонки, вот у кого сейчас сложная непроглядная ситуация, вы из нее выберетесь в скором времени. Угу. Придете в свою стабильность, и сердце успокоится. Кольцо. Ну, это не всегда предложение руки и сердца, но у кого-то может даже так проиграться. Предложит вам руку сердца, кто ждет от мужчины. Но здесь больше, вот исходя из остальных карт, исходя из остального расклада, делаю вывод, что ваша жизнь просто приобретет стабильность. Да, вот собака это подтверждает, и ребенок, новое начало. Там у нас солнышко выпадало, здесь у нас ребенок выпадает. Новое начало вас ждет. Начало счастливое. Да, и вот опять же, зависит от каких-то документов здесь. Известий, документов получите в скором времени. Угу. Да, вы по карте дерева приобретаете все-таки именно свою стабильность, укореняетесь. Возможно, семья будет здесь очень сильно помогать. Ну вот есть еще, видите, горы какие-то, которые надо преодолеть. Преодолеете? Да, 100%. Цветы. Преодолеете все свои трудности. Вот кто вот сейчас в таком серьезном эмоциональном напряжении по поводу своего будущего, Луна, ничего не видно, знайте, что вы все преодолеете. Выходите из своей хандры. Да, да, отсекайте все ненужные моменты в вашей жизни, выметайте по метле, и будет вам счастье, букет. И вот опять книга, новая глава в вашей жизни, к которой вы очень долго идете. И по карте башня вы приходите именно в свою стабильность, вот прям в свою стабильность. Чем закончится все это? Так, ага. Смотрите, чем закончится скала. Карта скала говорит о том, что вот вас вот эта вся ситуация настолько закалит, вот слово пыталась подобрать, да, что вы уже здесь больше ничего бояться не будете. Во-первых, пойдете в свою самореализацию, а во-вторых, не будете бояться каких-то мелких неудач, которые вот по карте крест вот прям какую-то часть жизни вам попортили. Какие-то неудачи, которые, да, вот не было выхода из Луны. Солнце. Вы приходите в Солнце. Солнце — это карта достижения успехов. Это карта, которая говорит о том, что наступает светлая полоса именно в жизни. Поэтому не переживайте, здесь все будет хорошо. Желаю, чтобы для всех расклад проигрался на 100%, особенно для тех, кто сейчас находится в очень тяжелой ситуации. Желаю выхода из этой ситуации.